Ребята, всем привет! С вами Вика. Я живу 19 лет в Германии, о том рассказываю. Всем добрый день! Еду с работы, решила с вами поздороваться, наболтать вам. Еду на дачу, ребята. Так давно я не выходила с работы вот в таком настроении, с таким приливом сил. Меня еще хватает сейчас на дачу. Но еду я не просто так. Ну как не просто так, у меня полмашины лежит, то что я все собираю, мне надо увезти на дачу, и все, у меня времени нет. Я уже некоторые вещи в машине вожу неделю, наверное, для дачи. А потом у нас же был сильный ураган, и мне нужно проконтролировать, лежит ли моя теплица у соседей на территории или нет. Один раз так было. Но, думаю, все малыми жертвами обошлось, и просто, может быть, пару стекол выбило. Но у меня не стекла, а пластик. Вообще у меня теплицы уже, им 100 лет в обед, их бы поменять. Но как-то, мне кажется, все это дело нерентабельным. Наверное, в этом году просто их также подлатаю. И вообще, ребята, я в прошлом году зареклась вообще ничего не садить, потому что я теперь работаю на full-time, то есть на 100%, и мне, в принципе, возиться с помидорами и огурцами некогда. Но у меня есть вот такая замечательная подружка, которую зовут Елена Осхессен. Вчера в 12 ночи, а может быть еще позже, Лена, привет, она мне пишет: ну что, Вика, ты рассаду посадила? А я так: вообще, какая рассада, нафиг, вы о чем, девушка? Ничего не знаю, я тебе вышлю семена, чтобы посадила, чтобы были помидоры. Я задумалась, ну действительно, как же я без помидор-то? В общем, я жду семена от Лены, чтобы их посадить. Но кто меня давно смотрит, в прошлом году, если смотрели мои влоги, у меня две кошка и кот. И они очень любят эту рассаду. Я так намучилась, потому что они постоянно там что-то гребут, переворачивают. То туда напинкают, написают, короче. Это трэш, что творилось в прошлом году. Я зареклась, у нас сакура начала цвести. Как красиво! Мне надо сюда на велике приехать. Вы видели, кстати, да? Но все-таки я посажу, ну там, ну корней 10, да? Девочки, у кого начинается вот это вот? Ну корней 10, 20, потом херак 100. Я смотрю уже многих блогеров, которые... Алочка, допустим, она уже посадила, у нее уже там все растет. А я еще даже не начинала. Вот. Поэтому надо этим делом заняться. Сейчас дождусь семян, надо землю купить. И, наверное, поставлю в своей спальне, потому что котов я туда в принципе не пускаю. Но Джека может туда сквозануть. Он очень шустрый, быстрый. Я иногда даже не замечаю, как он туда попадает. И пару раз он у меня уже оставался там, я дверь всегда закрываю, оставался там сидеть на весь день, пока я на работе. Я прихожу, он меня не встречает. Это такое дикое мяу. Ой, надо за этим смотреть. Ну, а сейчас вот поеду, посмотрю. Я же тюльпаны сажала еще, помните, по осенью. Так мне интересно, они вылезли или нет. Я надеюсь, дождь не пойдет. Я сколько раз не пытаюсь заехать на работе, пока я стою, работаю. Прекрасная погода, светит солнышко. Думаю, ну все, сейчас выхожу и ливень. Ну и что в ливень там делать? Скажите мне, пожалуйста. Вот, я вам записала вложик. Мы вчера ездили в Людвигсбург. Вложик сегодня, наверное, выйдет, а может быть завтра. Я еще не монтировала. Мы вчера приехали. Я дико устала просто. Ой, говорят, мы ездили на шопинг, кстати. Воскресенье, да, ребята, в Германии в воскресенье бывает шопинг. Говорят, что час примерки... Час шопинга приравнивается к часу фитнеса, но это реально. Я так устала под конец уже. Я приехала домой, хотела смонтировать. Обычно в воскресенье у меня всегда выходит влог. Вчера я просто вырубилась. Вот, сегодня же еще на работу. Я, получается, в субботу работала. Вчера у меня был выходной, чтобы восстановиться. Думаю, хотя бы немножко полежать. Я пошла спать. Но, как вы поняли из разговора, уснула я чуть-чуть раньше, чем в час. С Леной мы помидоры обсуждали. У Лены замечательная дача. Я в прошлом году осенью у нее была. В августе, не осенью. Такие помидоры, ребята.
Ох, еще и на улице. Лена вообще молодец. Замечательная хозяйка, садовод. Это другая история. Но у меня тоже были помидоры и огурцы, но не в том количестве. Закатывать я все равно не умею. И как-то, не знаю, я не закатываю. Вот Витя пару банок закатал, и мы их попробовали там перед Новым годом на вайнах. Там очень вкусно получилось. Но это только начало, да, я знаю, что я сейчас только начну, и тоже у меня будет большой, огромный огород. Хотя, клялась, божилась, что я вообще нахрен все засажу травой, буду ходить, поставлю туда бассейн и буду ходить плавать только. Все мы девочки так, да? Вы уже посадили помидорки, кто меня смотрит? У многих же из вас сады есть, огороды. Сажали уже рассаду в этом году? Я думаю, что уже давно все посадили. Одна я чего-то жду. Вот. Не знаю, довольная, счастливая, ребята, мне стало намного легче. Бабушкиных влогов, надеюсь, больше не будет, типа я заболела. Но это правда, что-то вообще. И не только же я болею, все в округе чем-то болеют. Уже это достало, правда, сколько можно. Я себя чувствую намного лучше, у меня прилив сил какой-то. Такая я вся энергичная. Ну что мы тут хотим? Не знаю, то ли витамины действуют, то ли антибиотик убивает этот вирус, который во мне гулял, бактерию вернее. Не 1 месяц, я так думаю. Короче, все прекрасно, все замечательно. Всегда бы так, всегда бы быть. Ой, в таком отличном настроении. Папан. Ой, ребята, я вот такие моменты вообще ненавижу. Вот они дальше идут, а мне сейчас плохо будет. В общем, вам не видно. Шел дедушка с внуком, внуку годика 2, и внук выскочил на дорогу. Капец. Хорошо, я вот так затормозила. Есть же придурочные, которые не смотрят на дорогу. Как можно? Короче, я вообще поражаюсь некоторым родителям. Про детей я постоянно переживаю за чужих детей, правда. Вот мальчишечка маленький сейчас реально чуть у меня под колесами не оказался. Куда смотрят? Ой, больше всего я вот боюсь за рулем кого-то сбить когда-то. То вот велосипедисты, то дети. Правда, у меня аритмия сейчас начнется. Ой, как вы за рулем ездите? Тоже так же боитесь? Так, я надеюсь, у меня ключи от дачи есть. Идем с вами на дачу. Ух ты, а здесь уже все цветет. Но не все. Это Мирабелла, по-моему, цветет. Такая слива желтая, маленькая. Ну что, кому интересно моя дача, не пугайтесь, я еще здесь не была, не убирала ничего. Так, здесь я тюльпанов не вижу, только нарциссы. Кстати, мы вчера были в Людвигсбурге, там нарциссы уже вовсю цветут. А у меня еще нет. О, лучок у меня уже есть. Надо будет набрать лука сейчас. Так, идем смотреть теплицы, которые я не убрала еще с прошлого года. И вау! Или не вау. Так, здесь тюльпаны повылазили, но их, походу, уже пожрали даже. Обидно, досадно. Здесь еще нет тюльпанов. Не, ребята, ну как так? Смотрите, они только повылазили, их уже съели. Кто? Кто мог сожрать мои тюльпаны? Так, здесь вроде бы все стоит. Угу. Ой, вот они малюсенькие. Вот, смотрите, повсходили. Но кто-то их активно ими питается. Жалко, конечно. Но надеюсь, все будет хорошо. Вот, а это у меня 2 старых куста тюльпанов. Вот смотрите, ветки лежат. Хороший ураган прошел. Так, идем смотреть теплицы. Все отлично, стоят на месте. Даже еще помидоры прошлогодние. Нормально все. С юморком я, да? Другие бы расстроились. Этой части здесь не было еще в прошлом году. Здесь про тюльпаны вообще никто ничего не слышал. Я даже не... я только вот сюда сажала. Смотрите, есть 3. Все, тюльпанчики будут. Так, здесь у нас что? Боже мой, как тут все страшно выглядит, убого. Так, вот это не мой ящик. Опять мне кто-то понаставил. Блин, ну я вот обожаю вот эти дела.
Или это мой ящик? Ой, просто трава потом здесь пропадает, видите? Вот. Что вам еще показать? Кошмар какой-то. Вика пришла на дачу год спустя. И здесь помидоры еще. Не могу. Хозяйка года. Так. Но здесь вроде бы нормулик. А вот этого я не помню. Серьезно? Его здесь не было. Ты что, у меня кто-то грилил? Да ладно. Или был? Ребята, не помню. Бардачелла, бардачелла. Ну ладно, спокойно. Скоро будет тепло, я все сделаю, все уберу. А здесь целая грядка тюльпанчиков. И они будут, ребята, если они все взойдут, будет очень красиво. Ура, ура. Так, дерево замерзло. Это у меня персик. Первые цветочки. Красота какая! Ребята, радости столько. О, а это что такое? Да ладно. Ничего, серьезно? Почему? Как это так? Смотрите, что это такое? Почему? Кто знает? Я полдня потратила, чтобы это покрасить. Вот это ущерб. Причем, знаете, это до кирпича. Как это вообще возможно? Почему? Ничего не понимаю. Смотрите, просто слой краски. О, было так красиво. Что за новости? Как это? Слушай, ну я расстроилась. Ужас какой-то. Краска была специальная для покраски камина. А внизу... кажется, дошло. Здесь Иван немножко покрывал. Покрывал его, чтобы он был однотонный. И в тех местах все слезло. А где настоящий камень, где оригинальный камень, здесь осталось. Так, здесь тоже был оригинальный камень. Так. Вот с этой работой я, конечно... Damit habe ich nicht gerechnet, говорят немцы. Ну ладно, ладно. Я расстроилась. Так, не упасть бы. Елочка моя стоит. Ну все, ребятки, вот так выглядит до. Скоро... Ой, сирень тоже уже лепесточки, листочки пускает. Смотрите, какая красота. Прелесть. Я так люблю весну на даче. Просто когда... А птицы, слышите, как поют? Не могу, прикольненько. А еще у меня дом разваливается. Как прикольненько, у меня дом разваливается. О, божечки. О, год. Смотрите, какая дыра. Что происходит-то? Что? Как это вообще? Unglaublich. Я не могу. У меня просто истерический смех сейчас будет. Или уже есть. Ну ладно, хоть не в сам дом. В общем, надо где-то подыскать такие доски и поменять, наверное. Хотя этому дому, ребята, уже лет 200 его строил дядечка, которого уже в живых нет. И у нас в огородах вообще нельзя строить никакие домики было. А он построил. Этот дом был самый первый, ему уже лет 20, наверное. Поэтому он уже распадается. Скажите, красивая картинка. Обожаю дачку свою. Вот здесь слива уже цветет. Ну-ка. Ой, какая красота. Божественно, просто божественно. Так, здесь тоже у меня тюльпанчики кто-то пожрал. Я в шоке. Нет, это не тюльпаны. Я даже не помню, что это. Но это съедено. Вот здесь еще тюльпаны.
В общем, вот такая здесь у меня красота на даче. А вот у соседей, конечно, они, скорее всего, уже здесь были, сидели. Но не может же, что это с осени. У них вот палатка, видите, как перевернулась. Вот так поставлю вам. Вот, если походить по дачам, то у многих все попереворачивалось больше, чем уверена. Ну, вообще, в общем-то, да, ничего здесь у меня не случилось, кроме того, что дом разваливается и камин. Так, на все смотрим оптимистично. Все хорошо, все отлично. О, вербочка! О, слушайте, я как ребенок сейчас буду вам все показывать. Прелесть, такая пушистенькая. О, обожаю. В общем, это дерево, оно тут появилось само по себе. Его белочки принесли или мышки посадили мне здесь. Я его обрезала, удаляла, подрезала, и оно все равно, смотрите, растет, никуда не девается. То есть я его убирала вот там, по-моему, под самый корень, и оно все равно выросло. Ну, по весне классненько. Так вот вербочкой полюбоваться в собственном саду. Вот, малинка вроде бы вся пережила. Ну-ка, пережила, нет. Ну да, это сухопень. Это то, что прошлогоднее, ее нужно будет по-любому все убирать. Вот. Вообще у меня была такая идея. Вот этот вот полностью участок засадить травой, вот как у них там. Травушка-муравушка. Оставить тоже там 2 метра, вот 2 грядочки, в них что-то сажать. Все остальное травка, не знаю. Конечно, я так не сделаю, но я очень хочу так сделать. Вот, потому что когда на фулл-сайт работаешь, не всегда есть время, а хочется, чтобы был порядок. Порядок везде. Который не получается делать. Ой, роза тоже цветет. Ну, не цветет, а новые побеги появились. Ребят, все отлично. Все отлично просто. Замечательно. Все, я довольна. Ничего такого страшного не случилось. Сейчас я машину освобожу, то, что сюда привезла, и вам еще что-нибудь покажу. Так, запись пошла. Сейчас мы с вами лучка зеленого наберем. Ножницы я не нашла. Ой, как он пахнет! Ой, ребята, такой свежестью. Ну как свежестью? Луком, но свежим луком весной. О, смотрите, какая красота! Так, я сейчас сегодня буду готовить икру баклажанную. И как раз сверху посыплю свежим лучком. Замечательно. Что, ребята, на этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, сегодня выйдет еще вложек. Блин, камера так искажает вообще. Я не я, себя не узнаю. Лук пахнет вкусно. Иду домой готовить баклажанную икру. Спасибо всем за внимание. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всех люблю, всех целую. Ваша хрупкая. С луковым запахом. Пока-пока!